Вот мы поехали на очередную рыбалку. Река Синтелек. Сейчас мы в Алейске заправимся и поедем дальше. Время уже где-то 1:30 примерно. Выехали мы часов в 7 из Новосибирска. Время уже 3 часа 33 минуты. Нам еще осталось ехать 1:20. Вот окончание у нас поездки до места 4 часа будет 48 минут. Почти 5 часов. Едем. Скорость у нас порядка 40-50 км в час. Серпантины. Везде быстро не разгонишься. Сейчас, пока ехали, видели много козлов. Стая. Ну, 10 надо, да? 10-15. Стадо. Не стая, а стадо. И вот сейчас стоим здесь, они пищат, прям слышно. Где-то их здесь много. Но нам еще ехать час. Силы уже нету. Все, Ваня дреманул 10 минут. Ну, слышно, как они кричат. Машина работает, из-за этого не слышно. Пищат, вернее. Поймали железку. Лесов ставят. Запас нету. Это ровно наворачиваем. Проебаем. Да. Ага. Все. Потряси. Я потряс уже. Ну что, теперь все, ну нажимай куда-то. Ну как он нажимает? Давай прочитаем, как выглядит. А, вот, хорошо. Сколько они? Зарывай. Машина показала все ошибки, что колесо спущено. Хватит? 2-3 километра. 2-3 километра. Вот, еще датчик загорелся. Время уже 6:45, уже на шимонтажке. Клеим колесо. Минут через 15 стартуем, осталось ехать километров 30. Ну все, машину сделали, колесо починили, едем дальше. Не будем загадывать, сколько. Ехать, да, метров осталось 25-30. Что, ты сядешь за руль? Не, я отдохну. Да давай. Всю ночь ехал. Сфоткаешь?
Короче, сейчас подсадишь. Через повод говорить. Ближе. Надо подзарядить телефончик, и когда пойдешь к нему, если сделаешь. А что ты бросил? А ближе? Ближе давай. Злишься еще. Ближе давай, еще ближе. Молодец. Я же с ним час играюсь. А я уже устал, у меня рука уже болит. Он бегает и бегает. В ноги кидает. Уже знает, что близко надо. Река Черыш. Сегодня были поклевки утром, несколько выходов. Ловится мелочь. Там Иван, Сергей. Рыбач. Иван одного поймал мелкого. Сергей штук 5 мелких поймал. Пока хариуса нету, сантиметров 18-20 хотя бы.
Вода сильно мутная. Сам Чериш, говорят, чистый, а речка какая-то, притока, мутит. И вот она, вода мутная сейчас. Завтра поедем туда выше. Тут недалеко. Метров 15-20 отсюда. О, поближе подошел. Но видно, не видно будет. Оказывается, и за этой горой живут стаи волков. Зря здесь очень много. Сегодня рыбалка не удалась у нас. Снимали плохо, вода сильно мутная. Сейчас еще стало вообще дна не видно. Даже не видно, где переходил я. Пришлось так переходить примерно. Вчера на этом месте Тамень ходил, малька гонял. Прям хребет, говорит, видели. Ну, небольшой, килограмма 3-4 примерно, может 2 килограмма. Да можно и здесь. Прямо подушка укрыл мою удочку. Твоя, Серег, да? Будка такая, блядь. Хуй побились, блядь. Что, готов? Ловите рыбу. К сожалению, здесь тоже рыбы не оказалось.
Что, были поклевки? То же самое, даже выхода не было. У тебя тоже не было? Нет. Ну, мягко. В грязной воде лучше ловилось. А? В грязной воде лучше ловилось. Ну, это странно, она должна клевать. Ты чего, ни одного штуки нет? А вы куда пошли? Что решили? Поехали куда-нибудь, что дальше съездим. Сейчас, может, до этого доедем до Слава, блядь. Там охуенный свал такой, блядь, длинный. Там по-любому 100 гектаров. Третий день рыбалки сегодня. Полная машина вещей. Втроем едем, полная машина. Корзинку что, в ноги поставить? Ну туда кидаем. Термос в салон идет. Вон, видишь, хуярит. Вода черная бежит. Грязная. Речка Синтелек. Приехали. На рыбалку он приехал, вышел, блядь, так. Ну и идет там до места. Вот стоят, тут двое. Вон еще. И вдоль берега машины стоят. А там еще кто-то ходит сверху. Выше. Конкуренция большая. Поймали, наверное, штук 25, на 30 штук. Сейчас поймали только по одной рыбке. Народу очень много. Сейчас дождемся еще к вечеру. Вечером порыбачим, если походим. Рыба есть, стоит, но не выходит. Вот собачка лежит, ждет своего хозяина. Ни разу такого не было.
А вот желтый вообще нормально. Данил говорит, неудобно вот с этим закручивать, Чем? потому что это... Ты не можешь отрегулировать, допустим, не Скреплять. надо ступню почти посильнее завязать. Ты хуй делаешь, оно только все вместе. Надо с тремя прикрутить, что Как пока раз. завяжешь, нахуй все уже обловили. Тихо. Вот. Серега поймал крупных мелочев плова. Пришлось тоже брать. Да вот этого, короче, я поймал, вот, где ты ходил, ну, где я тебе показывал, сюда, Ага. пониже маленько. Прям вот ну, рядом, короче, возле берега. Жек, подсох. Вот я травы нахерачу. Но у меня крупный был, Серег. А? Просто высох. Усох. Усох. Раз 5 больше был. Посмотрите. Ну, у тебя биг фиш, Серега. Кого? Биг фиш у тебя. Ага. Я его еле вытащил. Он, короче, это вниз вот так вот пошел, вот так вот, смотри. Я его Слушай, надо его взвешивать. вытаскиваю, он вот так вниз вот так пошел, вот так вот встал, и пиздец, я, знаешь, тяну, как будто за камень нахуй зацепился.